Всем привет! В этом красивом месте хожу, собираю пробки. Уже минут 20. Вот такой сигнал. Впервые выскочил. Я уже вижу, что это примерно. Что это похоже на монету. А на какую? Пока не знаю. Что же это за монета? Сейчас почище попробую посмотреть. Секундочку. Так, я почистил. Ну что, где фокус? Это деньга 1749 или 1748. Вот деньга написано в 2 строки. Под черточкой год. А здесь орел. Смотрите, какой. Старая монета. Старые места. А тут все пробки да пробки. Будем искать дальше. Деньга 1748 или 49. Это Елизавета Петровна. Прошу любить и жаловать. Фокус. Найдись. Красота. Еще вот такую штучку нашел. Тут написано Кольчугино. Здесь написано Примус. Я погуглил. Примус Кольчугино — это керосинка. Вот так.